Добрый день, дорогие жители и гости южной столицы. Поздравляем вас сегодня с праздником. Сегодня День Святого Имени. Мы так иногда выходим, поем. Можете тоже присоединяться. Мы поем обычные слова. Это 3 слова всего лишь. Это великая мантра. Она состоит из 3 слов. Это Хари, Кришна и Рама. Это очень благоприятные слова, которые может повторять каждый и быть счастливым. Вы можете вот на опыте увидеть, что мы поем и счастливы, танцуем. Можете присоединяться к нам. У нас каждое воскресенье проходит программа для гостей. У нас есть биоферма. И от Тюза в воскресенье в 11 часов отходит автобус. Завтра. Можете приезжать с Тюза. Спасибо большое. Пожалуйста, присоединяйтесь. Мы продолжим петь. Харе Кришна. Спасибо большое вам. Харе Namaste Saraswate Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paskatadi Shatharine Namaste Saraswate Gauravani Pracharine Gadadhar Shiva Sati